Всем, всем, всем привет! С вами снова я, мистер Горбач. И сегодня у нас опять продолжение э -э пода рубрики Подарки от Деда Мороза. И сегодня у нас замечательный штурмовик. И мы сегодня осмотрим его до и поперек. Кстати, если вы помните в прошлой серии, если мы хоть на 5 лайков наберем, сразу выйдет э, серия, следующая серия. В прошлой серии был Дарт Вейдер. Вот сейчас покажу. Ой, упал. А вот тут будет штурмовик из серии Звездные войны. А, дайте вспомню. Я уже давно смотрел их. Я уже забыл, ну, где КЛР. Забыл. А, пробуждение все силы, все, я помню. Вот такой замечательный штурмовик. Его на особенность одна есть. То, что он трансформируется. Для этого нам потребуется вот так отсоединить. А... Как там, ну как сказать, его нагрудник. Так. Э -э, сюда задвинуть голову. Закрыть вот так. Вот сделать вот так ноги. Опа! А, вот так. Их свернуть. Вот тут, кстати, есть специальные клетки. Вот так, или как-то их называют. Руки вот так

Кстати, у меня есть еще мой брат. У него есть а... свой канал тоже. Я, если могу, оставлю, конечно, на него мой канал ссылочку. Ну или вы просто зайдете в YouTube, я там напишу. У него по-английски как-то Антон Рихтер. И вы подпишитесь на него, пожалуйста. Хоть как-то. И что еще? Этот не может руками шевелить. Сейчас поговорю, он не как он не может руками шевелить. Блин, что я не сказал. Ладно. И еще. Ну что еще? Ну ничего практически. Вот такой кратенький обзорчик получился игрушки. Упаковка, конечно, не сохранилась. Она порвалась, когда я я стала аккуратно, аккуратно, аккуратно. Что делать? Ну, упаковку там, кажется, не важно. Что это такое? <music> это, если вы помните, лизу и на ручки. Ну, подписывайтесь тоже. Сколько раз можно? Я <music> <music> не ставь. Ну, все, краткий обзор вышло ставьте лайки подписывайтесь на мой канал пожалуйста поставьте хоть лайк подпишитесь на канал ну, если угодно ну, просто я хочу так это все таки мое третье видео которое я делаю пожалуйста сделайте мне одолжение подпишитесь на канал поставьте лайки всем пока